Добрый день, Руслан. Здравствуйте, Добрый Раиса. день. Да, добрый день всем, кто нас слушает и всем, кто нас смотрит. Сегодня у нас в гостях создатель Башкирского, да, национального центра, лидер, и теперь уже запрещенной в России организации Башкорт, общественная организация, да, политическая. Вот, Да, Руслан Габасов. Руслан Габасов, да. Приветствую вас, Руслан, еще раз. И хотелось бы сегодня с вами здравствуйте. поближе познакомиться и поговорить о том, что о тех антивоенных политических инициативах, да, которые сейчас созданы и работают на территории России. Ну, в смысле, да, россиянами. Расскажите, пожалуйста, сначала немножко о себе. Ну, о себе. Мне 43 года, башкир. Свое национальное участие в башкирском национальном движении я начал с 2011 года. Сперва был в организации Кукбуре. Такая организация, она переводится как «Небесный волк». Это такая националистическая. Я башкирский националист, сразу как бы скажу. У нас такая националистическая национальная организация была. Там я 3,5 года был в должности заместителя председателя организации. Вот. И потом мы оттуда вышли, часть ребят, и основали организацию Башкорт. Там уже я как бы был первым заместителем председателя, отвечал за идеологию. Вот, поэтому, когда говорят, что я основатель этой организации, нет, я один из основателей организации. Вот. Но организация тоже была башкирских националистов. Мы защищали права и интересы башкирского народа, Республику Башкортостан, Конституцию, федерализм, ну и так далее. Вот. В итоге в 2020 году ее запретили, признали экстремистской. Вот. Начались репрессии, пришлось уехать из России. Сейчас я нахожусь в Литве, где получил политическое убежище, семью перевез сюда. Здесь основал Башкирский национально-политический центр, или коротко Башнацполит. Ну и веду также, продолжаю вести свою деятельность национальную. Только сейчас у нас ставки, скажем так, повысились. Если раньше мы боролись за федерализм, за то, чтобы федеративное устройство сохранялось и федерализм был реально действующий на территории Российской Федерации, то сейчас мы ставки повысили, как бы, и уже мы заявили цель о полной независимости Республики Башкортостан. Но это началось после начала войны, потому что мы уже понимаем, что с этой страной нам не хотим ничего общего иметь. Вот, коротко, если то так. Мгм. Ну, насколько я знаю, да, я читала ваше интервью, у вас в организации было очень много филиалов. 18 филиалов было по 18 Республике филиалов. Башкортостан Это у Башкорта или и у Башкирского национального центра? У Башкорта. Нет, Башкирский национально-политический центр я создал только после того, как эмигрировал из Хорошо, России хорошо, в хорошо. 2021 году. Организация Башкорт, да, у нас было 18 филиалов, и один филиал у нас был за пределами Республики Башкортостан в Челябинской области. Достаточно такая мощная, сильная организация, несколько тысяч членов. Допустим, в нашей официальной группе ВКонтакте было 60 тысяч подписчиков. То есть очень много сторонников нашего национального этой организации было. Ну, так вот, да. А каким образом удалось вам? Вы знаете, мы просто сейчас находимся в самом начале, да, пути. Никто из нас политикой не занимался вообще на самом деле, да, никогда. То есть даже если у кого-то были такие мысли, то никто из нас, я еще раз повторю, не занимался. И вот когда я прочитала, да, о вашей деятельности политической, я была вообще немало-немало, конечно, удивлена и восхищена.
Как удалось так создать? По-моему, только у структуры Навального, да, тоже были филиалы, тоже так много было филиалов. И вот вторые, получается, это вы, оппозиционная такая политическая организация. Это Ну, же колоссальный труд. да, да, и тут действительно все очень упирается действительно только в труд. Но еще как бы была такая как бы своего рода преемственность, да, получается. Я же говорю, сперва была организация Кукбуре, из которой мы вышли, скажем, отпочковались, да, как бы, и почему мы оттуда вышли, тоже одна из причин, почему мы оттуда вышли, потому что организация Кукбуре, она больше ориентировалась на башкир городских. На городских башкир, а мы как бы понимали, что роста не будет, если будем только на городских башкир опираться. Вот, мы постоянно говорили о том, что нужно ориентироваться на башкиров в районах. Почему? Потому что башкиры это в большей степени, конечно, сельский народ. Вот, в городах его не так много проживает, но сейчас как бы уже больше стало с каждым годом, все больше и больше урбанизируется, но все равно основная часть башкир проживает в сельской местности, и там очень много молодежи. И ими вообще никто не занимается. Это огромное поле, да, огромное поле для деятельности. И когда мы вот уже организовали свою организацию, мы именно пошли в районы. Пошли в районы, начали больше ездить по районам, общаться с местными ребятами, доносить до них свою идеологию. Вот, и постепенно, постепенно находя, скажем, наиболее продвинутых, наиболее таких активных пассионариев, мы уже как бы делали их там председателями, да, открывали филиал, он набирал свою группу ребят, приглашал нас с Уфы, получается, мы приезжали, как бы торжественно открывали филиал, вручали им флаг нашей организации, и все. И самое главное, мы давали им свободу действий. Не было никакого такого, знаете, там контроля жесткого, да, со стороны там центра и филиалов. Нет. То есть полная свобода действия. Они делали, что хотели, проводили сами какие-то мероприятия, акции. Единственное, то есть как бы была установка только то, что есть основополагающие, скажем так, какие-то вещи, которые нельзя нарушать, то есть, да, то есть там определенные, там, допустим, наши связаны с национальными героями, там, какими-то установками, и все. Остальное как бы полностью в их руках было. Да, то есть как бы мы очень много работали, то есть проводили различные акции, мероприятия различные, как культурные, так и спортивные, на которые приглашали, ну, допустим, проводили вот там ежегодно мы проводили турнир по мини-футболу, допустим, да, через нашу группу ВКонтакте, то есть как бы делали объявления, созванивались, приглашали ребят, то есть приезжали с разных районов ребята, там же с ними знакомились, там же им свою идеологию как бы, да, рассказывали о своей идеологии, также оттуда привлекали как бы новых людей. И так вот такой труд, то есть с 2014 года по 2020 год, 6 лет, то есть мы работали. Плюс еще к тому же, когда происходили какие-то... Плюс еще надо учитывать, что все это время Республика Башкортостан подвергалась, ну и как и все другие национальные республики, подвергалась очень сильно давлению со стороны центра. Постепенно вот закручивались гайки, постепенно убиралось все национальное, то есть, да, то есть язык запретили, что, скажем, тоже было таким триггером, да, сильным. И мы на фоне этого там провели огромный митинг, собрали там больше 3000 человек там в Уфе, то есть тоже с районов. Все это давало нам рекламу нашей организации, и постепенно мы стали там номером один с большим количеством сторонников наших. Участников, сторонников. Да. А национальный состав у вас как-то определялся или было неважно, кто состоит? Вообще, конечно, было неважно, то есть без разницы, но 99,9% были башкиры. Потому Мгм. что мы опирались именно на проблемы башкирского народа. Мы защищали права и интересы башкирского народа. Когда нам говорили, почему вот вы как бы делите людей на национальные признаки, почему вы защищаете только проблемы там башкир, мы им всегда говорили, как бы у каждой
вообще общероссийские проблемы, есть организации, которые как бы, да, поднимают эти проблемы. У башкир такой организации нету. Есть провластные организации, как, допустим, Всемирный Курултай Башкир, который там, ну, мы его называем подотдел там Министерства культуры и Министерства образования Республики Мгм. Башкортостан. То есть они делают установки такие, которые им там скажут. А серьезные, реальные как бы проблемы никто не поднимает. Никому боялись, но мы поднимали. И это, Мгм. проблемы-то реально же существовали. И когда народ видит, что кто-то поднимает, они, соответственно, обращаются. К нам было очень много всяких просьб, обращений было. Приедьте в наш район, поднимите такой-то вопрос. Вот у нас такая-то проблема. Мы приезжали, мы как бы встречались с людьми. В общем, надо работать. Тогда А, будет много как бы. ну Ну хорошо, тогда еще, да, тогда еще немножко давали работать. Тогда еще давали мгм. немножко работать, а после того, как они поняли, что как бы мы уже представляем реально большую угрозу, нас уже запретили. Сейчас, наверное, уже такого не получится, наверное, мне кажется, Мгм. нигде. А власти шли с вами на диалог? Мы несколько раз пытались, скажем так, какие-то общие акции, там, какие-то общие мероприятия там делать с властью, с республиканской. Допустим, у нас был такой большой проект, мы занимались борьбой с нелегальной продажей алкоголя в районах. Мгм. То есть власть пошла к нам навстречу в этом вопросе. Мы даже предоставляла нам участковых, там, да, полицию, когда мы вместе делали рейды. У нас как был, да, мы их называли убийцами народа, тех людей, кто продает вот этот вот алкоголь подпольно из дома. Как правило, это паленые в основном, да, то есть какие-то суррогаты. Первый раз мы приезжали, делали предупреждение, постарались объяснить человеку, что он делает неправильно, что ему нужно закрываться как бы, и больше не продавать. Мгм. Если человек не понимал, а дальше мы уже выставляли его фотографии на всеобщее обозрение в интернете, как бы, да, там, писали о Мгм. нем. И третий, как бы мы говорили, что будем применять физическую силу в отношении них. Но до третьего пункта никогда не доходило, в принципе. Мгм. И у нас, как правило, даже были серьезные результаты. Плюс мы одновременно проводили ЕИНы. ЕИН – это по-русски сход граждан, да, то есть мы в каждом районе делали, как бы заранее подготавливались, делали заявление о том, что такого-то числа пройдет ЕИН мужского, в основном как бы мужчин собирали их, объясняли им, что одна из основных проблем наших – это алкоголь, когда народ спивается. Башкиры, вот, кстати, очень часто приводили Якутию, Саха, в пример, где существуют законы, где там как бы есть целые поселки, где не торгуют, да, то есть алкоголем. Но мы и в итоге мы добились таких результатов, что там по 5, по 6 деревень, которые рядом находились, они переставали полностью продавать алкоголь, скажем, объединялись, там всю свою энергию направляли там на строительство там мечетей, там заливание детских площадок, там катков, Мгм. там Мгм. заборы Мгм. делали. У нас есть такое понятие, умя называется, это когда мужское население собирается, мужское и женское население собирается все вместе и делают какую-то общую работу на благо, то есть Мгм. всего населенного пункта. Мгм. Очень И интересно. У нас, в этом, кстати, да, нам власть помогала, да. А потом уже, когда у нас произошел события на Куштау, связанные с Куштау, это вот Шихан, да, когда власть сказала, что мы будем ее разрабатывать, а мы сделали жесткое заявление, сказали, что мы не дадим вам разрабатывать, ни в коем. Мы сделаем все возможное, законное и незаконное, чтобы вы не смогли разработать эту гору. Все, на этом отношении у нас сразу окончательно порвались, и там начали нас мгм. преследовать, как бы уже вот. Мгм. Ну, вообще, с Куштау, события на Куштау, они вообще прогремели, по-моему, на всю страну, да? На всю Да, Россию. Вся Россия об этом, значит, говорила, знала. И общественные деятели, по-моему, да, выступали тоже в вашу поддержку да, народа, да, в поддержку горы. А вы были участником тех событий? да. По-моему, там Вообще, происходило почему что-то они что-то очень страшное и очень опасное, мне кажется, нет? А, Вообще, почему она прогремела на всю Россию? Потому что там народ победил. Это очень Да, редко бывает. да.
Это очень редко Абсолютно верно. бывает, как в ШИЭСе и вот у нас, да, допустим, вот в Хабаровске, допустим, сколько месяцев были протесты, ну, народ не смог победить, да? Мгм. Вот. А вообще эта проблема у нас, если коротко как бы обозначить, это у нас есть 4 горы, мы их называем шиханами, но это научное название Да. шиханы. Мгм. Это остатки коралловых рифов. Когда-то на этом месте 300 миллионов лет назад было море, и образовались рифы такие. Вот, это горы-одиночки, они возвышаются, то есть на равнине стоят, такая гора-одиночка, и она белая, красивая такая, Мгм. и там она вся состоит из известняка, то есть из мертвых от этих отложений, бывших там моллюски можно найти, там какие-то такие, знаете, вот Мгм. древние ископаемые. Вот, и их было 4 горы, Шахтау, Куштау, Юректау и Таратау, вот. У всех башкирские названия. Вот, и в середине 20 века советская власть, а тогда советской властью никто не спорил, поставила завод по изготовлению соды пищевой и начал разрабатывать одну из гор, самую большую, под названием Шахтау. И когда уже в конце 90-х годов, в 2000-х годах уже начала подходить к концу сырьевая база, они гору полностью срыли. Я с этого района лично, я лично помню, как все это при Мгм. мне, она исчезала на глазах. Вот. И они заявили о том, что вот это вот завод сода, они заявили о том, что мы будем разрабатывать там вторую гору, так как нам якобы предоставлены эти как Мгм. сырьевые Мгм. источники предоставлены были еще с тех времен. Мы сказали, что нет. И это с 2000-х годов, то есть идет эта эпопея с шиханами, да, то есть почему она, еще раз говорю, как бы произошло так успешно, и почему весь народ Республики Башкортостан встал на защиту этих гор, потому что эта тема давно. Эта тема давно в обществе, и шла борьба сперва за один шихан, потом за второй шихан, как бы постоянно проходили митинги, одиночные пикеты, массовые пикеты, какие-то там обращения. Общественность постоянно как бы накачивала. И все население знало о том, что есть такая проблема, что есть такие красивые горы, которые надо сохранить, как бы, а вот жадные олигархи хотят их как бы. К тому времени уже завод перешел в частные руки. Если раньше там этот завод сода как-то действительно там облагораживал город, в котором он находился, Стерлитамак, там строил какие-то детские сады, там больницы, там дороги и так далее. То есть сейчас он последние там 10 лет он вообще не вкладывался. Вот, а в город только рвал, да, то есть, и, естественно, это все население злило. И когда пришел тут Хабиров и сказал, что все, вот ту гору, которую изначально хотели разработать, мы ее не будем отдавать, потому что она очень красивая. А вот эта вот она менее красивая, под названием Куштау, мы ее отдадим на разработку. Ну, а для нас какая разница? Ну, вот взять 3 пальца, да, из них, говорят, там мизинец отрежем, как бы, а остальные оставим. Да? То есть Он для нас тебе не разницы нужен, нет. То да. есть, да, то есть как бы мы сказали, что нет, никто тебе не даст разработать гору. Мгм. И все, и там началось, вот А дошло это вообще было до... спонтанно, да, все? Вот те события, они начались спонтанно или это была какая-то спланированная Это акция? имеется в виду именно физическое противостояние? Да, да, физическое противостояние на горе, вот это стояние на горе. Ну, нет, не спонтанно. То есть они от слов перешли к делу, власть. Власть Республики Башкортостан во главе с Хабировым объединилась с олигархатом вот этим вот, которые там возглавляли соду, вот этот завод, это сода. И от слов о том, что мы будем разрабатывать гору эту, в 2018 году они об этом заявили, в 2020 году они приступили к реальному осуществлению деятельности. Они начали вырубать там лес. К тому времени, кстати, они как раз запретили организацию Башкор, потому что мы представляли огромную силу, мы часто выступали в защиту этой горы, они нас запретили, тем думали, что как бы Башкорт не сможет участвовать, да, в защите Куштау. Но запретив организацию, это люди же все равно остались. Остались люди, остались связи, как бы мы все продолжали как бы защищать. И вот когда они начали вырубать лес на нашей горе, ну, на этом Куштау, то есть подготавливать место для начала взрывных работ, они хотели ее взрывать прямо, вот, то все, народ как бы, это началось, это летом было, у многих как бы было свободное время, начали, разбили лагерь защитники, начали там ночевать круглосуточно, мы там организовали круглосуточное дежурство, начали подвозить там продукты, ну, в общем, жизнь закипела,
Было несколько попыток силового противостояния, нас пытались оттуда выдавить как бы силами, там чоповцы, частно-общественные охранные предприятия именно за БСК СОДА, нанимались там титушки различные. Мы эти атаки успешно отбили, и в один прекрасный день, то есть 15 августа, власть республиканская уже отправила туда ОМОН, отправила Росгвардию, отправила спортсменов тетушек, отправила вот этот ЧОП со стороны, то есть их там было, ну, очень много, там, несколько тысяч, как бы, да, а защитников горы было мало на тот момент. Почему? Потому что мы часто проводили различные флешмобы в защиту Куштау, собирали по несколько тысяч человек, и тут на нас выходит администрация вот этого ВСК СОДА, вот этого вот завода, и говорят, вот вы как бы проводите, дайте нам провести такой же как бы митинг, мы хотим как бы провести, показать, что как бы есть сторонники разработки горы. Мы-то знаем, что это как бы в основном просто нагнали рабочих из самого завода. Ну хорошо, как бы, да, проводите. И мы в этот день не стали собираться возле горы, там оставили минимальное количество людей в лагере. Они этим воспользовались и нагнали туда как бы полицию, Росгвардию и просто выдавили всех защитников, захватили гору. И тут же в этот же день прям начали ее огораживать колючей проволокой, установили шлагбаум, там, нагнали туда как бы охрану, все, полностью захватили ее. Вот это вот, когда они выгоняли, ну, естественно, люди, как бы, кто были поблизости, приехали, пытались на помощь приехать, там, но их было слишком мало. И вот это противостояние, когда выдавливали людей с этой горы, оно шло целый день. И спасибо тем людям, которые все это снимали в прямом эфире, выкладывали тут же в интернет, там облетели кадры, там, как и женщин там бьют, как детей бьют, там, как лагерь разрушают. Это очень сильно возмутило людей по всей республике. И просто уже на следующий день сами по себе люди клич бросили, что едем, едем как бы отбивать гору. На следующий день собралось 10 тысяч мужчин со всей республики, съехались, а уже в эту же ночь начали ехать целыми вереницами к этой горе. На 12 часов дня там возле мечети был сбор. Туда пришел наш прославленный боец по боям без правил Венер Галеев, который возглавил, да, скажем, всю вот эту нашу, ну, я тоже там был. Вот, и мы просто 10 тысяч мужчин пошли туда, к этой горе, снесли шлагбаум, снесли всю колючую проволоку голыми руками, там драка была большая с ОМОНом. Как говорят, это все в прямом эфире через дроны вот эти вот наблюдали ФСБ. Они все это в прямом эфире передавали картинку в Кремль. С Кремля все это видели. И когда уже увидели, что народ победил, они не вмешивались. Когда народ победил, всю эту вот колючую проволоку разорвал. Из этой колючей проволоки соорудил баррикады, потому что пошел слух о том, что на помощь башкирскому ОМОНу едет ОМОН там соседних регионов. Мы готовы были защищаться. Вот. И приехал Хабиров, попросил мира. Сказал, ребята, вы победили. Я вам обещаю, что гору больше никто не будет трогать, ее никто не будет разрабатывать. Давайте договоримся. Пожалуйста, навоевались, хватит. Ну, в общем, запросил мира. Хотя еще буквально там несколько там месяцев назад говорил, что не надо меня ломать, не надо бесполезно меня угрожать, подкупать националистов, ну, нас имел в виду, продажных журналистов и так далее. Гора все равно будет разрабатываться. Это я вам даю твердое слово. Ну и буквально вот после этого он сказал, что гора не будет разрабатываться. Но все это была победа. То есть, как бы, ну, Но так победили. Но там, да-да-да. там все общество было башкирское. Там все свои населения, все национальности. Но в основном, конечно, башкиры были в большей части. Там 70%, наверное, были башкиры. Вот. А так были все национальности, вся общественность, интеллигенция башкирская, все ученые башкирские, которые много лет пытались доказать, что нельзя срывать эти горы, а что они имеют очень уникальную научную ценность, как биологическую, так и зоологическую, там, и так далее, в общем. Все были. То Такое есть, единение было. то есть тогда еще можно было, да, показать власти, да, и что народ, когда встает один,
ну, в смысле, все вместе, да, люди встают, тогда еще можно было показать власти, да, что можно с ней бороться, и людям показать, что можно с ней бороться. И она тогда отступала, да? Получается так? Но Если ну, вот вообще, 10 да, то тысяч есть человек выйдет. если в любом регионе, если выйдет огромное количество народу, и если они будут, знаете, заряжены справедливой вот каким-то гневом таким, когда Мгм, действительно в ответ нечего возразить, а там действительно нечего было возразить, ну, то, что хотели срыть уникальную гору. Ученые говорили, что есть огромные а, запасы альтернативных источников сырья. мгм, Пожалуйста, вот они лежат рядом, только нужно проложить дорогу, инфраструктуру наладить, как бы, ройте, и завод будет обеспечен сырьем там на много-много лет, там на десятки лет вперед, там на мгм, сотни лет. Нет, вам им нужно гору именно, потому что она, ну, как бы обладала там чистым сырьем таким, знаете, без мгм, примесей. мгм, Вот. мгм, И вот эти все наши убеждения, мы были правы на все 100%. И когда вот, игнорируя вот эту нашу стопроцентную правоту, нас пытаются ломать силой, это вызывает огромный гнев у всего населения. Там бесполезно как бы что-то там пытаться обмануть, там с помощью телевизора пытаться как бы сказать, что вот мы на самом деле проплаченные, там. Этому никто не верил. Вот. мгм, И в любом регионе то же самое может быть, но для этого я считаю, что действительно должен быть очень сильный прецедент, очень сильное какое-то мощное событие, которое всколыхнет все население, ну, как в Хабаровске, допустим, да, то есть снятие Фургала. Вот такие события должны быть, какие-то даже триггеры такие должны быть, которые всколыхнут население. Тогда да. И должны быть, наверное, твердость стоять до конца, до победы. То есть у мгм, нас вот была твердость, что мы будем стоять. Я же говорю, мы начали делать баррикады из колючих проволок, готовясь встретить даже там ОМОН соседних республик. То есть они не мгм, собирались мгм, сдаваться. И видя вот этот настрой решительный, власть отступает, как правило. мгм. А тогда были после событий на Куштау задержания были, да? Людей задержали, что-то там, штрафы были, да? Что? Задержали вообще за Какие день вот наказания? до этого, когда был захват горы, и те люди, которые защищали, там больше 70 человек были задержаны. Вот. Мгм, И на следующий день, когда уже мы победили, и Хабиров сказал о том, что гора не будет разрабатываться, одно из его обещаний было то, что никто не будет преследоваться, никаких мгм, репрессий не будет. Но власть, насколько всегда была у нас в России лживой, вот, и как и оказалось, действительно, все эти слова были лживые, все эти ребята, кто были задержаны, они все в итоге были потом в дальнейшем, кто-то отсидел там по 10, по 15 суток, по 5 суток, штрафы были наложены. мгм, Вот, деньги потом всем обществом собирали мы на эти штрафы. В дальнейшем вот начались преследования наиболее активных людей. Вот четверо, сейчас до сих пор идет такое знаменитое кармаскалинское дело, когда 4 мгм, наших парня, защитника Куштау, они сейчас вот им подкинули оружие, как бы сейчас, кстати, 10 января будет суд. Э, мгм, Вот, больше года шел следствие. Вот. мгм, Ну, такая месть за Куштау. мгм. Вот как-то Ну, так. что это, подкинули оружие, это что-то новенькое. Они обычно наркотики подкидывают власти. Ну, у них такой этот разнообразный прием, Да, да, э, да. Методы, да, разнообразные. да, методы. А, Я вот хотела вас сейчас значит, поговорить о войне, да, о войне в Украине. Расскажите, пожалуйста, Руслан, где вы вообще были, когда началась война? Как вы узнали о том, что она началась? И, в общем, ну и вот и что происходило лично с вами? Я, я уже был в Литве, я сюда приехал в Литву, запросил политическое убежище в 2020 году, в декабре месяце. И Мгм, буквально вот через несколько месяцев, в феврале 2021 года, началась война. Я был дома, я как раз, ну, знаете, обстановка нагнеталась, и даже как бы наши лидеры башкирского национального движения и аксакалы наши в начале января сделали обращение к башкирским солдатам, которые служат на сегодняшний день, служили на тот момент в рядах вооруженных сил Российской Федерации,
с Мгм. призывом не участвовать, если вдруг начнется война, в этом конфликте. То, что это не наша война, башкирам там делать нечего. Вот. У нас достаточно сильное башкирское национальное движение. Я считаю, что вот, было такое обращение. То есть мы уже предчувствовали тогда, что, скорее всего, что-то будет. Вот. И накануне этой войны, то есть было заявление Зеленского, я помню, да, когда он обратился к народу России и сказал, что вот-вот скоро начнется война. Там, я ждал, это же в 4 утра, по-моему, да, началось. Да, да, Я да. не В как, 5, по уснул. киевскому в 5 утра. Да, я уснул, в общем, не дождался, и тут мне звонят, уже с Башкирии даже звонят ребята, говорят, ты что, говорит, там спишь, говорит, а я каналы веду, то есть как бы у меня Мгм. телеграм-канал достаточно, ну, свой большой, вот, там, говорит, война идет, я говорю, да ладно, да, говорит, включи, говорит, интернет посмотри, я включил там, смотрю, там уже вовсю бомбят Киев, как бы, да, другие города, ну, я в шоке, конечно, был, в шоке, там несколько дней вообще не отходил от интернета, от телефона, то есть постоянно выкладывал новости, там что-то, Мгм. в общем, постоянно мониторил, да, то есть, но для меня это был Мгм. шок, конечно, потому что я не думал, что такого масштаба война может начаться в наше время, конечно. Вот. Да, 21 век, да, век технологий высоких. Правда? Скажите. Хотела спросить, как, что вы делали, да, вот, помимо того, что вы информировали людей? Какое-то, я не знаю, началось ли какое-то движение внутри Башкортостана антивоенное? Вообще что-то такое антивоенное у вас сразу началось или как бы позже? Вот мы, допустим, в августе только организовались как такое движение, союз. Вот до августа мы тоже Но еще не могли ничего сообразить, что делать. надо, наверное, разделить, наверное, здесь башкирское национальное движение внутри республики Мгм, и за рубежом. За рубежом, то есть вот тот башкирский национально-политический центр, который я создал в декабре 2020 года, мгм, 22 года, 21 года, да, вот, он, я же говорю, тогда ставил свои цели там, переформатирования федерации, как бы, да, то мгм, есть мгм, более высоком статусе, как бы, национальных республик, то здесь, как бы, я уже переключил работу этого центра именно полностью вот на антивоенную тематику, мгм, уже поставил цели о независимости, вот, начали как бы больше работать, объединяться с башкирами за мгм, рубежом, сделали обращение, помню, такое видеообращение башкир зарубежья. Вот. Ну и плюс в самой республике, конечно же, это вызвало протесты, но как таковых таких, знаете, там массовых протестов, там митингов огромных не произошло, они сразу пресекались, было много одиночных пикетов, конечно, вот, лидеров ломов, да, лидеров общественного мнения преследовали тоже за любые посты в этом мгм, в интернете, вот какие они мгм, там мгм, выкладывали. Вот. Ну и чтобы что-то сказать о том, что в самой республике там идет какой-то массовая антивоенная какая-то там борьба, нет, наверное. Сейчас я говорю, мы стали более умнее, что ли. Посмотрев, вот, допустим, как мы сделали выводы для себя о том, что какими-то протестами бесполезно ничего не добиться. Разгонят, вот как в Дагестане, мгм, разогнали, и мгм, что, чем это закончилось? Тем, что повесили огромные штрафы на людей, тем самым штрафами спонсировали, да, то есть эту преступную власть, мгм, поставили людей на карандаш, вот, списки мгм, составились неблагонадежных, да, то есть и все. Тем самым как бы нанесли ущерб самим себе. Вот. От того, что мгм, там, ну, что-то там покричали, как бы ничего от этого не вышло. Поэтому мы перешли к другой тактике, мы больше, скажем, начали работать подпольно. мгм, У нас, я могу сказать, что из бывших членов организации Башкорт, да, то есть организация сейчас не существует, точнее, не то, что не существует, она запрещена, да, вот, да. из этих ребят никто не поехал на войну. Никто не поехал, даже Никто когда не поехал. мобилизация была. Отлично. Никто не Мгм, поехал. То есть это несколько тысяч ребят, из них никто. мгм, Единичный, может быть, там один-два таких вот, которые, может быть, там и ничего себе не представляли в движении. А так никто, потому что наши идеологии, которые мы
работали с ребятами, мы им четко давали как бы понятие, различать, где правда, где ложь, где зло, где Мгм. добро, то есть, да, вот. И сейчас наше национальное движение башкирское, оно в республике, вот, скажем, ушло в подполье. Ушло в подполье, и там также поддержали независимость, цель поставили, то, что Мгм. поставили цели независимость Республики Башкортостан. Над этим работается. Максимальная задача Мгм. сохранить силы до часа X. Вот. Ну, расклеиваются листовки. Там Мгм. недавно, допустим, вот там осенью был такой показательная акция, когда у нас там стоит в Уфе такой обелиск, монумент дружбы Мгм. называется. Его поставили в честь якобы присоединения башкирского народа к русскому государству, Мгм. в честь 400-летия Мгм. поставили вот это. И его, как бы надсмехаясь над башкирами, вот этот вот монумент поставили именно на том месте, где происходили массовые казни башкирских повстанцев. Ага. Вот там их вешали, рубили головы, там подвешивали там за ребра и так далее, вот четвертовали. Вот. И на этом месте поставили вот этот вот монумент дружбы там, между русским и башкирским народом. И вот этот вот монумент осенью его облили красной краской. Вот. И сделали заявление о том, что мы разрываем отношения между Республикой Башкортостан и русским, вот этой империей. Вот. Мы Мгм. больше Мгм. не дружим с вами. Мгм. Вот. Ну, в общем, вот такая борьба там идет, а как такового, вот, чтобы там выходить, я говорю, Ну, на акции, мы решили от этого отказаться. да, сохранение сил это тоже очень важно, на самом деле, да, сохранение людей. Очень А важно, вы, потому да, что, да, да. действительно. А вы отслеживаете, ведете статистику по погибшим? Да, да. И у нас, не у нас, в общем, есть канал, ну, мои знакомые, скажем так, его ведут, есть канал, который именно выкладывает всех погибших в Республике Мгм. Башкортостан. Мгм. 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 Официальных А погибших. сколько примерно у вас официальных? Сейчас больше 300 официальных. Это первое место по Приволжскому федеральному округу и четвертое место по Российской Федерации. Мгм. Вот. Мгм. Если вот как бы сравнить с афганской войной, да, то за 10 лет, с 79 по 89 год, с Республики Башкортостан погибло 313 человек, то сейчас меньше, чем за год, уже там 330, что ли, Мгм. Мгм. 320 погибло А сколько человек, официально. а Официально. сколько человек, да, а сколько человек было, ушло добровольцами и было мобилизовано примерно у вас в Башкортостане? Мобилизовано было есть там разные цифры, от 7 до 20 тысяч человек. Мгм. Очень. У нас большой регион, большая республика, у нас 4 миллиона населения, как бы, Мгм. да, Мгм. и Хабиров еще наш глава республики, он ярый сторонник войны с Украиной. Очень такой настроен прям вот милитаристски, все делает для того, чтобы как бы, да, пропагандировать эту войну. Он один из первых создал добровольческие батальоны национальные, вот это имени Минигали Мгм. Шеймуратова он назвал, 2 батальона, потом еще один, после этого создали второй, третий уже батальон имени там Достовалова, одного из участников Чеченской войны, там погибшего, в честь него Мгм. назвали третий батальон. Потом создали четвертый батальон уже имени Салавата Юлаева. Башкиры были очень злы на него, до сих пор злы, Да-да, потому это что ужасно. человек, который, наш национальный герой, который воевал с этой империей, сейчас в честь него называют отряд наемников, да, которые едут убивать там мирных жителей Украины. То Мгм. есть Мгм. вот, ну ему плевать, как бы, ему плевать. Я даже уверен, что это делается специально, чтобы как бы можно больше очернить башкирских национальных героев, башкир Мгм. вообще, как можно больше заморать в крови, Мгм. в крови. Понимаете, что потом не говорили, и Путин это делает сознательно, то есть как бы, да, я уверен, что вот эти вот все национальные батальоны, это, конечно, приказ сверху был, потому что не только же в республике Башкортостан, не только в национальных республиках, но и в регионах тоже были созданы там, в русских регионах, там в разных свои Мгм. Мгм. батальоны, отряды. Батальоны, да. Я считаю, что это было сделано для того, чтобы Путин это сделал для того, чтобы заморать в крови все народы. Чтобы потом не говорили, что это только русский народ убивает.
что Мгм. вот, посмотрите, там, вот башкирские батальоны участвовали, там, чеченские, там, дагестанские и так далее. Но мы Вот. вообще стали, азиаты стали лицом этой войны, да? Правда же? Вот эта пропаганда, она очень усиленно действует в Мгм. этом. То есть, когда убивает русский, это не так заметно, потому что их много. А когда убивает человек с узкими глазами или Мгм. там с большим носом, да, то есть это заметно. Это Мгм. заметно. Когда там отрезают гениталии там славян какой-то, славянину, то это не так резонансно звучит. Когда Мгм. отрезает те же самые гениталии, да, там, тувинец, допустим, да, или там, ну, например, я говорю. Мгм. Вот, это уже резонансно звучит. Вот это все Да, делается ну, специально. И да-да-да, это такие вещи, они абсолютно верно. разгоняются больше, такие вещи разгоняются больше не украинскими каналами, а именно российскими каналами разгоняются Мгм. больше, чтобы Мгм. как больше показать, что вот, посмотрите, наши ребята тоже воюют там, Мгм. азиатские Но, там, да. но и тем не менее, это же все равно имеет какое-то воздействие на украинскую аудиторию, да? Еще Ну, вот хотела... Мгм. я думаю, что как бы умные люди понимают, что воюют те, нет плохих народов, да, есть плохие люди, как говорится, да, с каждого народа могут быть негодяи. И то Мгм. есть как бы акцентировать внимание именно на внешности, то есть на национальности, тут нет смысла. Мы все подневольные, и нас как бы гонят там, да, участвовать в этой войне без нашей воли. Но Мгм. если бы мы были бы, если бы была бы реальная федерация или конфедерация, Башкортостан никогда бы не отправил на войну бы своих ребят. Мгм. Ну да. А, еще, значит, такой вопрос. Как вы боретесь с мобилизацией в регионе у вас в республике? Единственное, наверное, осталось оружие какое, это Уехать? воздействовать на, доносить до масс всю несправедливость этой войны, а, призывать действительно людей не участвовать в этой войне, максимально избегать ее. Мгм. К счастью, от нас не так далеко находится Казахстан, и казахи нам все-таки родственный народ, Мгм. и очень много в Казахстан уехало башкир. Мы помогали им там, да, открывали шелтер в Алма-Ате, он до сих пор действует, когда там выходцев с Башкортостана там принимают, бесплатно там расселяют. Мгм. Мгм. Вот. Плюс есть Ну, организация у нас. примерно одинаковые действия. Все примерно делают, Да, да, да. да, одно и то же, да? Мгм. Есть организация Акбузат, юридическая, которая юридически консультирует тех, кто как бы мобилизованные, кто хочет отказаться, разорвать Мгм. контракты, Мгм. ну и так далее. Мгм. Ну да, активисты вот такие, вы говорите, что все ушли в подполье, и таких людей, которые бы сейчас активно высказывались открыто против войны, нет. Мало их, да? Есть. Допустим, у нас есть такая национальная активистка Рамиля Саитова. Она недавно только вышла из тюрьмы, ее сажали на 3 года. Этот Хабиров сажал ее. Вот, она вышла, но продолжает она активно действовать. Мгм. Такая храбрая женщина. Другие есть, вот у нас председатель, первый председатель организации Башкорт Фаиль Алсынов, допустим, а, он очень имеет большое влияние среди башкир и сделал пост, когда началась мобилизация, сделал пост против этой мобилизации с призывом как бы башкир не участвовать. Его за это как бы там суд недавно был, там, да, оштрафовали на 10 тысяч. Вот. Ну, как бы есть люди, которые не боятся, говорят, как бы, ну, они, конечно, преследуются, подвергаются давлению. Вот, ну, как-то так. Ну да, ну, на самом деле таких людей очень мало, я вам скажу. По крайней мере, у нас в республике, да, Да. если брать процентное соотношение людей, очень мало, которые бы могли, хотели и делали, да, высказывались против открыто. К сожалению. Даже не знаю, столько пишется, столько говорится, пожалуйста, не молчите, пожалуйста, не молчите. Говорить хотя бы тем, кто уехал, да,
адресуются такие просьбы, но и тем не Я менее тоже все равно считаю, я очень... считаю, да, что те, кто находится в республике, их можно понять, если они молчат, потому Мгм. что уровень репрессий, он, конечно, зашкаливает. А вот те, которые уехали и находятся в безопасности, и вот когда они Мгм. молчат, вот таких я не могу понять, конечно. Мгм. Вот. Да, да. Ну, все говорят о том, что у них родственники живут, поэтому как бы им страшно за родственников своих, потому что ФСБшники, допустим, нам угрожали тем, что соберут все досье, да, значит, начиная с детских садов, с наших, в общем, пойдут по родственникам, по друзьям, будут собирать о нас информацию. Для чего только непонятно. Еще, наверное, вот такой, к сожалению, да, я хотела сказать, что Саха очень подвержены пропаганде, и даже молодые люди, к сожалению, к большому. Что вот нам делать? Мы вот каждый раз говорим, на самом деле мы находимся в таком, знаете, это я называю это пузырь такой информационный, да, ну как бы не то чтобы информационный, а вот подписчиков наших, у нас примерно около 7 тысяч подписчиков в Инстаграм, да, не очень большое количество, и тех, кто нам поддерживает нас, да, тоже там несколько, может быть, десятков, да, тысяч человек. Этого очень мало, да, при том, что у нас миллион человек живет в республике, поддерживающих нас очень мало, да. Каким образом, что нужно делать? Я вообще, иногда, мне кажется, руки опускаются, люди не понимают. Люди плохо понимают, люди А, слушают телевизор, люди слушают, значит, то, что им рассказывают на их, ну, там, друзья друг другу рассказывают. Да, пропаганда же, она так передается, из уст в уста. Человек, который не смотрит телевизор, он все равно получает свою порцию пропаганды другим вы знаете, способом. Что делать? я раньше думал, что действительно, да, то есть пропаганда, ну, и пропаганда, конечно, российская пропаганда имеет основную здесь играет основную роль в оболванивании населения, да, вот. Но в то же время я вот согласен с крымско-татарским журналистом вот этим Муджабаровым, да, М? по-моему, правильно назвал Да, фамилию, да. когда он сказал о том, что Муждабаев. а, да, вот, когда он сказал о том, что вся доступная информация есть. Эти люди, которые поддерживают войну, они ее поддерживают, потому что они ее поддерживают. Все границы открыты. Любой человек может, кто не согласен с войной, уехать. Никого не держит силой, да, то Мгм. есть границы не закрыты. То есть любой можно открыть в интернете. Интернет доступен. Можно всегда Мгм. найти информацию любую. Украинские каналы доступны. Все можно найти. Поэтому я считаю, что наша основная задача это именно в пропаганде, своей контрпропаганде, донесении до населения от основ. Самые вот давайте возьмем просто пройдемся по народу Саха. Мгм. А, Перепись между 2010 годом и 2021 годом, недавно опубликовали результаты. Насколько я не ошибаюсь, народ Саха практически не вырос. Он как Нет, был нет, не на как одном уровне, был, так и так и остался. остался. Да. Вот представляете, за 11 лет народ вообще не увеличился в численности. А надо же понимать, что ассимиляционные процессы идут. Все меньше народу разговаривает на родном языке. То есть вырастает старшее поколение, которое в совершенстве владеет родным языком, уходит это поколение. На его место приходит то поколение, которое уже не владеет так языком. Плюс, учитывая, что в 2017 году запретили преподавать в обязательном порядке государственные языки национальных республик, Мгм. ЕГЭ Да. можно сдавать только на русском языке, а это значит, что национальные школы уже ведут преподавание всех предметов максимум до 8 класса, потому что потом нужно переходить на русский язык, чтобы подготовиться к ЕГЭ, Мгм. который Мгм. сдается на русском языке. То есть, если, вот, допустим, у нас у башкир раньше там такие предметы, как физика, химия, алгебра, геометрия преподавалось на башкирском языке, то сейчас их вообще не преподают, потому что все переходит на русский язык, потому что ЕГЭ нужно сдавать на русском языке. И, соответственно, все вот эти термины, которые можно было раньше были на башкирском языке, они теряются.
Преподаватели, которые раньше могли преподавать физику на башкирском языке, они уходят, их уже нету, их не готовят новые кадры. Народ ассимилируется, народ исчезает. И вот это нужно доносить до людей. Вот это нужно объяснять, что мы умираем как народ, мы исчезаем, нас становится меньше, мы обрусеваем. И у каждого народа, народ это как живой организм. У каждого народа есть, он может заболеть, он может стареть, да, вот, и у каждого народа есть свой предел. Если, допустим, у татар, у башкир, которых больше миллиона, он еще чуть-чуть побольше этот предел, Мгм. вот так как у нас больше носителей языка, то у малых Мгм. народов, там, у меньших народов, там, да, он маленький очень. Если я думаю, что, допустим, такие народы, как хакасы, таких народы, как алтайцы, карелы, мне кажется, их уже не спасти, к сожалению, как бы это ни звучало. Вот, их, скорее всего, уже не восстановить. Единственное, что может а, спасти эти народы, может быть спасти, а может быть и не спасти, это только независимость. В любом другом случае, если мы будем находиться в составе этого государства, мы все исчезнем. Сперва начнутся малые народы, начнут исчезать. Посмотрите, какая огромная численность потери там у чувашей, у татар, там, да, огромные. То есть чуваши там, которые стояли на 4-м месте, переместились на 5-е место. И было их 1,5 миллиона, осталось там миллион с копейками совершенно. 400 Мгм. тысяч они потеряли за 10 лет. Это огромная цифра. То есть, представляете, если Саха всего 500 тысяч, то есть это практически весь народ Саха, да, Да. практически. Вот, и надо понимать, что оставаясь в этом государстве, мы умираем. Мы умираем физически, медленно нас убивают. И сейчас даже активно убивают. Когда вот раньше люди говорили, там, лишь бы не было войны. Там, хоть что там, да, пусть Путин сидит, лишь бы не было войны. Но война уже идет. И мы сейчас уже умираем, и физически истребляется. Плюс идет этноцид населения, да, вот этот вот, и Мгм. лингвоцид, когда убивают язык. Мгм. То есть вот это если доступно объяснять просто даже с помощью элементарных картинок, когда можно говорить, что, вот, допустим, представить картинку а, независимой Саха, что она имеет, какие ресурсы имеет, какую промышленность имеет, какие полезные ископаемые имеет, на душу населения сколько будет приходить на нее, какие перспективы открываются там перед ней, да, в случае независимости. И картинку, что сейчас, сколько вы отдаете в центр, Мгм. сколько людей умирает, какая идет ассимиляционный процесс, сколько людей не владеет языком, а, сколько людей посажено, то есть, да, то есть Мгм. Мгм. какие-то четкие конкретные примеры, когда именно национальные моменты были затронуты. Все это, если Мгм. доступно объяснять, я считаю, что как бы можно доносить до населения, то есть и постоянно переубеждать. Мы вот Мгм. работаем так, мы Мгм. работаем так, вот. Мгм. И я думаю, что это и в дальнейшем, когда, как говорится, чем хуже, тем лучше. Чем больше вернется гробов назад, чем выше будут цены в магазинах, когда появятся талоны, они рано или поздно появятся, когда когда люди начнут работать в 3 смены там, да, на эту промышленность, чтобы на военный Мгм. лад там перестроить. Это все будет сказываться, это все будет рождать недовольство. Постепенно люди осознают. Я как историк говорю, вот я всегда сравниваю с Первой мировой войной. Мгм. В 2014 году по 2017 год, когда шла вот эта мировая война, в 2014 году была огромная поддержка населения Российской империи вот этой войны. Там проходили парады, там люди сдавали деньги, пожертвования там ради там, да, этой войны. Прошло 3 года, и все. Люди, солдаты бросали в окопах там оружие и возвращались домой. Там Мгм. Мгм. произошла революция, когда кушать нечего было, да, цены там Мгм. взлетели огромные. И здесь то же самое будет. Вот Мгм. уже год прошел, как бы мы уже ощущаем, постепенно, плюс санкции, плюс, еще раз говорю, трупы, а сейчас мобилизация, какой сильный такой взрыв недовольства создал. Вторая мобилизация еще больше создаст. Так что против цивилизованного мира воевать бесполезно. Россия не Мгм. выиграет эту войну. Мгм. Но в Первую Это мировую нужно войну объяснять. Первую мировую войну я вот недавно смотрела данные. В Саха ушло совсем очень, ну, очень мало, практически там
десятки, да, ушли добровольцами, а а, от мобилизации правительство Якутии в то время отказалось. Вот. Э, Якутов значит, не подвергали вот этой вот массовой мобилизации на А Первую, на потому что Великую войну. тогда хватало населения. Население было большое в Российской империи. Там и русского населения, в принципе, было достаточно много. Мгм. Там и в семье было по 10, по 15 детей. Сейчас Мгм. же это не так. Ну да. А, все, ну как еще хотела спросить, да, мы, значит, сохраним свой язык, сохраним свою культуру, сохраним свои нации только, вы говорите, если мы как бы отделимся, да, будем независимыми государствами. А нельзя Я в этого этом всего твердо сделать? убежден. Вот нельзя этого сделать? Вот голоса такие звучат в составе федерации, ну такой настоящей федерации, правовой. Ну, давайте вот тоже краткий экскурс в историю. У нас было две попытки федерации. При Советском Союзе была федерация. Вы Да, же в составе РСФСР, да, то да. есть это же тоже федерация. Вот, и который тоже был, можно сказать, унитарное государство. Хотя там было больше федерализма, конечно, чем при Ельцинско-Путинской федерации. И вторая федерация, вот эта вот, да, которая сейчас у нас недофедерация, да, Мгм, тоже начиналось все хорошо в 90-х годах. Берите суверенитета сколько хотите, сколько сможете проглотить, там, да, то есть мгм, и так далее. И что пришло? То есть пришел Путин и все свернул, все свободы. Вот. И где гарантия, что вот можно просто, если бы можно было бы сказать о населении России всей, что оно действительно демократическое, оно понимает все зло, которое идет от Путина. Если они понимают, что вот эта война, она несправедливая. Если бы 80-90%, хотя бы 70% такого населения действительно так было бы, вот это вот чувствовалось, тогда можно было бы, возможно, как-то надеяться на то, что следующая федерация, когда она станет настоящей федерацией, состоится. Да, как действительно как какая-то там федеративное, да, государство. Но посмотрите на этот народ. Они, вот, пожалуйста, там недавно случай с Тувинко, которая родила в Санкт-Петербурге, да, да. какие там оскорбления в ее адрес. Это же народ, пропитанный шовинизмом полностью. То есть с таким народом не построить федерацию. Они также будут продолжать возвышать свою нацию над другими нациями, над другими коренными народами. Где гарантия, что вновь имперский ресентимент не возобладает, что придет условный Навальный, который тоже имперец тот еще. Ну, условно придет какой-то либерал, очень хороший, там, который даст всем свободу, там, языки, там, делайте, что хотите. Но он же не вечный будет. Там же выборы. И где гарантия, что не придет Путин-2? Что через 20 лет, ну, через 30 лет, даже через 50 лет, что федерация не превратится вновь в унитарное государство, когда у республик опять все отнимут. Никакой такой гарантии нету. Вот, шанс такой есть. И очень большой шанс есть, что такое может произойти. Но мы-то себе такого позволить не можем. Понимаете, как я сказал, что наши народы уже находятся на краю гибели. И э, если мы останемся в этой империи, где будет продолжаться такая же политика, пусть даже с передышкой там, в 30-40 лет, там, ну, Мгм, мы восстановимся, какая-то часть восстановится, но э, через 30 лет снова начнется наступление на наши права национальные, мгм, мы можем уже просто не выдержать, как народу, мы можем исчезнуть. Мы не можем дать такой шанс больше экспериментировать над собой, над нашими народами. Поэтому что сложного в том, чтобы дать нам независимость? Мы сами создадим свою государственность, а потом уже мы сами решим, объединяться нам с кем-то или не объединяться в какие-то союзы, там, возможно, в конфедерацию, в какое-то там, не знаю, объединение какое-то. Но уже союз этих независимых государств. Пожалуйста, если мы так экономически друг с другом связаны, ментально, как они говорят, связаны друг с другом, культурно, там какой-то общекультурный код там над всей страной у нас там давлеет, там, да, там Пушкин, Лермонтов и так далее. Но
ничего не случится, если мы отсоединимся, каждый в своей республике, в своем регионе установит свои порядки, законы свои, экономически восстановится, установит свою власть избранную. Потом, пожалуйста, можно объединяться. А не будет ли это опасно в плане гражданской войны? Может начаться А гражданская гражданская война так и война так будет. внутри каждой республики, и вся Россия, получится, будет полыхать. Она так и так будет, 100% я уверен, но 99%, что будет гражданская война, Вне потому что зависимости от такие того, события, захотим мы отделяться или не захотим, все равно будет, да? вне зависимости от того, во-первых, как я сказал, что очень много людей, которые имперски настроены, они не захотят даже просто реальную федерацию. Вот как я недавно написал на своем канале, если хотите проверить хорошего русского, да, спросите у него, чей Крым там или чья Чечня. А если вы хотите спросить хорошего русского в Саха или хорошего русского в Башкортостане, спросите, надо ли изучать в обязательном порядке язык Саха? Надо ли изучать в обязательном порядке башкирский язык? Они все будут говорить нет. Они все в этом категорически настроены, что нет, нам не нужен этот, зачем нам нужен этот язык, мертвый язык, как они говорят, да, у которого нет будущего, зачем мои дети должны изучать. То есть это все имперские шовинистические вот настроения в этих, они неисправимы, эти люди. Вот. И Они они, исправимы. Их можно исправить. я думаю, что нет. Те, которые... Это сформировавшиеся люди со сформировавшимся мнением уже, как бы, да, со сформировавшимся характером. Я думаю, что нет. И можно исправить молодое поколение, то есть, где внушить им, Мгм. то есть, да, то есть, что есть другие народы, там, культуры и так далее. А эти уже как бы, они привыкли, что они вот приехали там в Саха-Якутию, русский народ. Я живу в Литве здесь, да, здесь есть до сих пор русские, которые прям, знаете, ненавистью пышут к литовцам. Они до сих пор есть люди, которые не знают, которые... Так, это у вас звонит или у меня звонит? Нет, нет, это у вас. Сейчас, секунду. Мгм. Не Вот. знает языка литовского. Да, вот. Есть люди, которые до сих пор не знают литовский язык, живут здесь 30 лет, понимаете? То есть они когда-то приехали в эту Литву, в эту страну, в качестве господствующего класса, господствующей нации, когда Мгм. везде изучался русский язык, там, их ставили на какие-то там места, там, давали какие-то руководящие посты, всегда знали, что за них Москва заступится. И Мгм. вдруг неожиданно это все потеряли они, понимаете? В 91 году, когда Литва Мгм. обрела независимость. И они не могут себе это простить. Как так вот не хотят со мной разговаривать на русском языке? То есть я русский, там, и мы великая нация, у нас великая культура. То есть, и здесь то же самое будет. И в Саха будет то же самое. Когда они будут говорить, что с чего вдруг я буду изучать там, да, то есть ваш язык. Вы все равно, вы же мой язык все знаете. Почему Мгм. вы со мной не хотите разговаривать на русском языке, вы же понимаете. Я вот ваш не знаю, а вы мой знаете. Почему вам тяжело разговаривать, да, на моем языке? Мгм. Вот, эти люди, я говорю, сформировавшиеся, и я говорю, что гражданская война будет. Эти люди попытаются восстановить империю. Они не будут довольны тем, что дали большие свободы национальным республикам. К сожалению, это так. Где-то будут в большей степени, где-то в меньшей степени такие гражданские войны будут. Мгм. Мгм. Ну ладно, при отделении, почему бы тогда не, если говорить о языке, почему бы тогда не, допустим, не сделать, по примеру, Соединенных Штатов, где нет официального языка одного, да, государственного? Или вот мне приводили пример Австралии, где тоже нет официального государственного языка официально. А есть школы, хочешь на английском ребенка, да, чтобы ребенок по-английски говорил, отдаешь в такую школу. Хочешь, чтобы у тебя, допустим, ребенок по-китайски говорил или по-русски, отдаешь или в китайскую, или в русскую школу. Неужели вот такого невозможно будет сделать? Нужен обязательно один государственный язык национальный? Нужен? Обязательно? А по-другому вы не спасете язык. По-другому языки не спасти. Только именно где есть принуждение к
к изучению языка. Даже вот смотрите, после того, как делали в добровольном порядке изучение языков, сами же башкирские, вот я, например, Башкортостана, сами же башкиры-родители отказывались от башкирского языка. Они говорили что? Они говорили, вот, действительно, зачем мы своего ребенка будем, мы ему дадим в семье. И, кстати, на это очень сильно напирает власть. Вот, изучайте язык в семье. Но надо же понимать, что в семье можно изучить только бытовой язык. Максимум, если не ошибаюсь, там что-то около 15%, 20% всего языка, да, передается на бытовом уровне. Элементарный там, принеси воды, там, чай поставь, там, да, то есть давай сходим в магазин, как-то такие. А в школе там преподается литературный язык. Он богатый язык. Там преподаются все классики. Вот, допустим, башкирские классики, поэты, писатели наши, там, да, изучается их литература. Как я говорил, терминология технических наук на башкирском языке. Там названия всех деревьев, там, и животных названия всех, там, да, рыб, там, да, так, то, что не произносят в семье никогда, не будут об этом говорить. Это обогащает язык полностью. Человек полностью знает весь язык. На бытовом уровне он не будет этого знать. Вот. И если не в обязательном порядке не преподавать язык, сами родители будут отказываться от него. Они будут говорить, что вот раз по русскому языку сдается ЕГЭ, то значит надо детей нам подготавливать. Мы же хотим хорошее будущее своему ребенку. Мы хотим, чтобы он поступил в вуз. А так как все вузы на русском языке, значит, ему нужно знать хороший русский язык. Вот. Поэтому, если есть национальная республика, государственный язык должен быть обязательно национальный язык. Все высшие учебные заведения, вообще все образование, начиная с детского сада, заканчивая высшим учебным заведением, должно быть на государственном языке. Только так. Вот я здесь живу в Литве, я говорю еще раз, они настолько подняли свой язык. Заходишь в интернет, все на литовском языке. Звонишь, там вся терминология там медицинская, техническая, все на литовском языке. Вот, и все разговаривают, все русские. Я недавно разговаривал с русским с одним, он говорит, я говорю, ты знаешь литовский язык? Он говорит, конечно знаю, говорит, я же, говорит, в Литве живу. Вот, они все знают литовский язык. Они здесь разговаривают на 3 языках. Литовский, русский, английский всех в совершенстве знают. То есть люди есть такие, развивают. и те, которые не учатся, да, вот как вы говорили. Есть такие, Нет, которые не хотят учиться. Это старшее поколение. Ага. Это старшее поколение, которые, знаете, вот там по 50, по 60 лет, которые еще в советских времен остались. Они, да, есть такие, которые вот, они работают на работе, где там, допустим, только русскоязычные. Они у себя дома только на русском языке разговаривают. Они привыкли, что там в магазин придешь. Кстати, здесь нет такого, что тебя не обслуживают, там, если ты не знаешь литовского языка. С тобой перейдут на литовский язык, на русский язык, где ты не знаешь. К этому нормально здесь относятся. Вот. Но молодое поколение все знают литовский язык. Все знают, да? Очень хорошо. И они смогли спасти. Так же, как в Европе. Вот. Каждая страна говорит на своем языке. Во Франции говорят Да. на французском, в Германии говорят на немецком. По-другому, я говорю, по-другому языки не спасти. По-другому языки не спасти, если нету государственного вот, принуждения. Да. А язык – это культура, язык – это история, да? Язык вообще это идентичность народа. Да, да. Да, это культура, это история. А русские будут учить наши языки национальные? Конечно. Они же, Конечно. многие не смогут, они же уедут. Пусть уезжают. Уедут именно шовинисты. Уедут шовинисты, которые, скажем так, неблагонадежные граждане, которые смогут, будут вредить только, да, молодому государству. Пусть уезжают, если им комфортно. Как я говорил, если, допустим, татарину, проживающему в Республике Башкортостан, станет по каким-либо причинам некомфортно жить в Республике Башкортостан, он всегда сможет уехать к себе в Татарстан. Он себя будет чувствовать там комфортно, он будет в своей среде. Вокруг татарский язык, татарская культура. Пошел в садик, там татарского ребенка, отдал ребенка, там, пошел на концерт татарский, включил телевизор, на татарском языке там концерты идут. Русскому, если станет некомфортно жить, он всегда может уехать там в Рязань, там, в Тамбов, в Орлов, там, куда-то в Москву. Он себя будет чувствовать там комфортно. В Башкирию ехать некуда.
У башкир только Да, единственная территория – это Республика Башкортостан, так же, как и у якутов, да. Саха, У да, у бурятов, Саха, да. то есть Саха, вот это. У бурятов тоже бурят. Все, нам некуда ехать, поэтому мы обязаны защищать свою вот эту родину. И вот только в этой республике мы можем развить, сохранить, развить свой язык. Вот в другом месте никто о нашем языке не будет заботиться. Всем плевать. Мгм. И если народ не хочет, какой-то человек не хочет учить язык, он всегда может уехать. Если он хочет Мгм. остаться, он может так же и жить, конечно, не изучая язык, но если будут законы, где там ты не можешь там занимать какую-то руководящую должность без знания там государственного языка, да, башкирского, допустим. А, Если твои дети не сдадут экзамен, потому что экзамены будут Мгм. на башкирском языке. Если ты хочешь, чтобы твой ребенок всю жизнь был там грузчиком, которому не нужно знание языка, как бы, да, Мгм. там, Мгм. или там он может быть где-то что-то другое делать, Мгм. такое Мгм. черную работу, пожалуйста. Но если ты хочешь, как бы, чтобы твой ребенок каких-то достиг высот в республике, он будет изучать язык. Ничего сложного вообще в изучении языка нету. 2-3 года Ничего. хорошего вот упорного труда, и можно язык любой выучить. Да. Так что это все просто установки вот здесь в голове у Мгм. людей. Мгм. Хорошо. Спасибо большое, Руслан. Очень хорошо. Мне понравилось, особенно про язык, особенно про то, как нам нужно сохранять себя. Вот. Спасибо вам большое. Будем заканчивать. Всего До хорошего. свидания. До Ага, до свидания. свидания.